Мега представляет. Бескровные, но в то же время смертельные кибервойны, как обычный ноутбук в руках профессионала, становится реальным оружием. Развитие интернета и IT-технологий привнесли в нашу жизнь не только много положительного, но и создали определенные проблемы. Вирусная активность стремительно развивается и в первую очередь стоит отметить количественный рост. Были времена, когда новых вирусов появлялось пусть дюжина в год. Они редко и медленно перебирались с компьютера на компьютер с помощью дискет. С ростом парка компьютеров и распространением интернета их количество стало расти в геометрической прогрессии. Сейчас миллионы вирусов проявляются даже на компьютерах, которые во вообще не подключены к интернету. А на к сети компьютеры обрушивается просто лавина интернет-червей и прочих программ, и их количество продолжает стремительно расти. Все чаще приходится сталкиваться с зараженными сайтами и с программами, стремящимися своровать персональные данные или вымогающие деньги. Отчеты о новом кибероружии идут уже давно, и в будущем их количество будет непременно расти. Соответственно, постоянно будет возрастать возможность, что одно из средств кибернападения не не удастся удержать под контролем, и тогда последствия предсказать будет очень сложно, от небольших нарушений в работе инфраструктуры до глобальных катастроф. Первая кибератака состоялась в 2010 году, когда с помощью вируса Stuxnet были атакованы промышленные компьютеры Ирана. В апреле прошлого года в том же Иране, неизвестно откуда появившейся троянской программой Уайпер, было уничтожено огромное количество баз данных. Больше всего пострадал самый крупный в стране нефтяной терминал. Его работа была сорвана, исчезли все данные о контрактах, ущерб исчислялся в миллиардах долларов. В текущем году к созданию кибероружия, похоже, подключились криминал и террористы. Так, вирус «Шамун» в Саудовской Аравии парализовал работу нефтяной компании, уничтожив 30 тысяч компьютеров. Через несколько недель атака повторилась в Катаре. В отличие от кибератак прошлого, сейчас кибервойна представляет собой угрозу для национальной безопасности стран. Кто производит кибероружие? Кому выгодно развязывание и ведение кибервойн? Кибервойны через несколько секунд в этой студии. Это смарт-шоу. Я Игорь Пупков. Знакомьтесь, гости смарт-шоу сегодня. Артем Карпинский. Учредитель и технический директор компании «Кайтек Консалтинг». Соучредитель и член Совета ООО «Украинская группа информационной безопасности». Сооснователь конференции по информационной безопасности. А Виктор Жора. Директор компании «Инфосейф». Член Совета общественной организации Украинская группа информационной безопасности. Специалист в области информационной безопасности, автор монографии и около 40 научных публикаций по защите информации. Владимир Безмалый. Независимый эксперт в области информационной безопасности, обладатель статуса «Доверенный консультант компании Microsoft в области безопасности», автор более 150 печатных статей в области информационной безопасности. Блиц-вопрос по традиции я задаю в каждой программе в начале. Каждый отвечает «да, нет». Вот на сегодняшний день кибервойны в мире ведутся? Да, безусловно. Конечно. Безусловно, ведутся. Да? Окей. Это Хорошо. Значит. Давайте определимся. Вот кибервойна. Что это такое? Ну, это прежде, прежде всего решение тех же, тех же вопросов, которые решаются на обычной войне. Только без то, крови. То, то, я бы так не сказал. Это решение их в кибернетическом пространстве. Это ослабление экономики противника. Это нанесение ему диверсионных ударов. Это добывание разведданных. Практически это та же самая война разведслужб, которая шла и будет идти. Она идет угу. всегда. А, ну хорошо, а вот какие признаки позволяют назвать вот вирусные и хакерские атаки кибервойной? Ну, это вопрос извечный. Я думаю, что намного лучше ответят на это антивирусной аналитики. Потому что если при определенных подходах, как бы если уровень атакующего позволяет спрятать следы деятельности и активности вируса, то невооруженным глазом, грубо говоря, вы не заметите в вашей информационной системы. Но если вот говорить о, о целях кибер, кибератак, ну, одна из целей кибератак заключается в том, чтобы э, сделать компьютер жертвы управляемый и э, в дальнейшем использовать его для выполнения каких-то mm -hmm. операций по указанию, собственно, человека, который управляет так называемой бот-сетью, mm -hmm. э, вот э, объединяющей э, сотни, тысячи, десятки тысяч компьютеров, которые, например, в какой-то момент времени могут э, целенаправленно э, создать запросы на какие-то информационные ресурсы и вывести его из строя. Это как пример. Цель кибератаки в первую очередь это нанесение, изначально. Нанесение преднамеренного ущерба информационной системе противника. Угу. Неважно, какие на цели стоят. Там либо шпионаж, либо диверсионная цель. Все равно должен нанестись ущерб. Угу. Ну вот, элементарно, самое последнее это нанесение ущерба нефтяным компаниям в Саудовской Аравии со стороны, да, со да, стороны. Ирана. Это угу. ответ на соответствующие действия неназванных правительств Соединенных Штатов Израиля. В ходе атаки были, скажем так, легли 30 тысяч машин угу. которые управлялись, управляли нефтяными компаниями в результате нанесен многомиллиардный ущерб это связано да -да. Вот, собственно с использованием и как бы с открытым доступом либо например с доступом в изолированные сегменты автоматизированных систем управления технологическими процессами которые управляют какими то серьезными производствами которые, нефтеперерабатывающие отрасли в энергетической то есть это могут быть атомные станции угу. в которые может быть внедрен вредоносный код и выполнить какие-то действия по выведению этой информационной системы. Строя. Оружием что может выступать? Вот, вот это вот устройство может выступать оружием? То есть вы можете сделать это умышленно со своего устройства, либо это может произойти независимо от вас, независимо от вашего желания, в случае, если ваш, э, ваше устройство заражено соответствующей программой угу. и управляется извне. Кибервойна – это деятельность в рамках глобальной сети, которая способна привести к человеческим потерям, серьезному реальному ущербу для экономики и жизнедеятельности государства. Причем от других способов ведения боевых действий ее отличает несколько принципиальных особенностей. Плавность перехода. Любой человек может поучиться в сфере сетевой безопасности, потренироваться на вирусах и аналогичных программах и в результате получить возможность создавать кибероружие. Доступность. Для создания кибероружия не требуется громадных ресурсов, в отличие от оружия реального. Фактически, для этого достаточно несколько квалифицированных специалистов, совсем небольшая инфраструктура и доступ к нужной информации. Легкость копирования и модификации. Даже получив образец танка, его невозможно сразу запустить в производство. Придется решать много технологических и технических задач. Строить завод, закупать материалы, обучать персонал и так далее. В случае с вирусом или кибероружием, копирование и модификация крайне просты. Можно купить либо готовый код, либо просто инструкции. Этого вполне достаточно, чтобы даже не самый опытный специалист смог самостоятельно наладить и запустить вирус. Легкость запуска. Вредоносную программу можно запустить из любого места мира и нацелить ее в любое место мира. Распространяясь по глобальным информационным сетям, вирус сам найдет свою цель. Анонимность. Кибероружие дает организатору отличный шанс остаться инкогнито. С атаками кибероружия очень сложно бороться. Но еще сложнее понять, кто и зачем их организовал. Высокая вероятность причинения непрогнозируемого сопутствующего ущерба. Кажется, что кибероружие – чистое и аккуратное средство достичь своей цели и не затронуть ничего иного. В теории это может быть и так. Однако практика всегда вносит свои коррективы. Что делать, если вирус, написанный для атаки одной электростанции, начнет атаковать их все? Главная опасность кибероружия заключается в том, что оно атакует самые неожиданные цели и не всегда поддается контролю своего создателя после запуска насколько на сегодняшний день вот в мире масштабные кибервойны буквально на днях правительство соединенных штатов объявило об увеличении своей, численности своего киберкомандования да в пять раз да и кроме того не стоит забывать о том что у них каждый год проходят регулярные учения именно в киберпространстве на сегодня Свои кибервойска имеют Соединенные Штаты, Северная Корея, Китай, Иран. Израиль. Израиль, естественно, Швеция. Боже, мне даже знаете, страшно представить, мы на каком месте в этом списке? Боюсь, нас в этом списке нет. Мы в этом списке только в роли потенциальной жертвы. Угу. Но, понимаете, прежде всего мы интересны как полигон для атаки. То есть имеется в виду следующее. Ведь важно не только атаковать и украсть, важно замаскироваться и уйти. Угу. И в этом плане э, мы можем быть вот той потенциальной жертвой, которую сначала взломают, а потом воспользуются ее устройствами для атаки дальше. Угу. И в результате при расследовании будет доказано, что атака шла с нашей территории, угу. в то время как атакующий находился совершенно другом месте. И отмываться потом, что я не я и хата не моя, достаточно сложно. Ну, это как вариант, если кибервойна имеет какие-то геополитические признаки. И если атакующий обезличен, то есть представляет какую-то хакерскую группировку, то нет никакой гарантии, что эти люди не могут территориально находиться в Украине, с территории Украины осуществлять эти атаки. Конечно. Собственно, есть примеры того, что хакерские группировки объявляют кибервойну отдельным государством, как, например, тот же Шел объявил войну Российской Федерации. Как наказываются вот такие вот атакующие? Согласно Уголовного кодекса... Вообще, как да. правило, до суда доходит менее 1% возбужденных дел, а возбуждается менее 1% дел, которые заявляют. не доказано. Потому что это очень сложно доказать. С точки зрения масштабного, да, как бы если мы говорим о международной классификации, во-первых, практически невозможно доказать причастность того или иного государства. Да? Второе, по каким законодательным правовым нормам осуществлять там, суд либо правовое преследование этих деятелей. Даже если они найдутся. Uh -huh. А вот от кибертехотак мирное интернет-население страдает? Конечно. Безусловно. Вот как? Вот мне, как обычному пользователю Интернет. Если вы не являетесь э, достаточно защи... если ваше устройство не является достаточно защищенным, вот, оно под... потенциально подвержено действию вредоносного кода. Что значит достаточно защищенное? Но ну, опять же простым языком. Простым языком, образно говоря, если у вас даже не стоит алими... не элементарная антивирус. антивирусная угу. программа. Программное обеспечение, которое используется на всех устройствах, оно обладает уязвимостью, mm -hmm. то есть потенциальными люками, возможность злоумышленникам внедрить э, вредоносный код на ваше устройство и затем с помощью вашего устройства э, далее осуществлять противоправную деятельность. Mm -hmm. А вот кибервойны с помощью соцсетей могут вестись. Понимаете, к сожалению, человек э, слаб и глуп. Так. Увы, это факт. Обратите внимание, сколько выкладывается людьми информации о себе. Выкладывают что угодно, начиная от того, что я отдыхаю там-то, я бываю там-то, я хожу вот туда, я нахожусь вот здесь. А ведь вся эта информация представляет интерес. Скажем, можно зная о том, что вы уехали в отпуск. И насколько вы уехали в отпуск. Чистить можно квартиру, вы... например. Конечно. Угу. Более того, находятся умельцы, которые выкладывают фотографии своей квартиры, которые выкладывают фотографии своего отпуска. А, скажем так, можно оценить уровень того курорта, на котором он бывает. Соответственно, мы сразу же указываем, насколько это интересно, какая это цель. Угу. А есть очень, один очень важный фактор ну, при любой там, проведении либо кибервойны, либо провышенного за социальной инженерии. Угу. Угу. Сбор данных о целях а да, да. как бы, все равно информационную систему управляет человек. Человек является самым слабым звеном информационной системы. Собирая данные о нем, мы знаем уязвимости самого человека. То бишь мы уже способны влиять на информационную систему. Социальные сети нам в этом очень сильно помогают. Угу. Хорошо. Я, удалив э, аккаунты из соцсети, могу быть спокоен, что все, эта информация больше никто не возможно. Нет. Это невозможно. Это невозможно. Эта информация хранится в архивах. Даже все, все запросы, которые выводите в поисковой строке поисковика, угу. они все равно сохраняются. Э, ну, в таком случае, вот практический совет, да, э, что делать тем, кто просто зависает в соцсетях и там выкладывает чуть ли не каждый свой, свой шаг? Ну, первое, что можно сделать для начала – все сосети, они так или иначе обладают mm -hmm. механизмами разграничения доступа к тому контенту, который выкладывает пользователь. Mm -hmm. Поэтому важно понимать, что люди, которые у вас находятся в друзьях, mm -hmm. это люди, которые вы знаете в реальной жизни. Ну mm -hmm. Вот вам от них нечего скрывать, и вы открываете доступ, приоткрываете завесу образно говоря, своей личной жизни как раз для этих людей, для того, чтобы сделать как бы общение более плотным и непосредственным. А, все, а всем остальным знать о том, где вы бываете, в каких местах, на каких курортах вы отдыхаете, просто не обязательно. А, основная проблема пользователя соцсети это неосведомленность. Никто не считает лицензионных соглашений, mm -hmm. никто не считает на каком ну, на каких основаниях он передает данные себе, mm -hmm. никто не считает, на каком основании, где эти данные используются. Никто не считает, даже где они хранятся и зачем они вообще собираются. И никто не считает рекомендации, потому даже то, что рекомендуют сами социальные сети в плане безопасности. Значит, основная не проблема это человек. не интерпретация своей жизненной деятельности. Да? Вот вы не отдадите свой ИНН, предположим, там налоговый номер и паспорт куда-либо. Ну да. Почему? Потому что вы знаете, что может, как бы, может осуществиться факт мошенничества с вашими данными, там, взять кредит или еще mm -hmm, какие-то схемы. Mm -hmm. как Думают, ну это же интернет. Что здесь может произойти? То же самое. Вы товар более того, разрозненные данные о пользователе, то есть его место рождения, место проживания, пол, дата рождения и так далее, в отдельности могут действительно не представлять особого интереса для злоумышленника, но совокупность этих данных, которую можно получить посетив просто страницу пользователя в социальной сети, она может быть весьма чувствительной угу. и важной. Какие магазины вы любите посещать, какие товары вы покупаете, какие фильмы вы смотрите, это все основание для Ввода так называемой таргетированной, направленной на вас рекламы. Угу. И это стоит деньги. Более того, уже существуют биржи по продаже личных данных. Не персональных, еще раз повторюсь, а личных. Это ваши привычки, это ваши предпочтения, это, это товар. Хорошо, а вот кибервойны затрагивают вот, э, только компьютерную сферу. Но ну, если мы говорим о масштабной кибервойне, да, есть понятие collateral damage, сопутствующие потери. Если, допустим, действия кибервойны нацелены на саботаж той же ядерной энергетики, электросетей и т.д., то человек, физическое лицо, является сопутствующим потерям в этой войне. Угу. Кибервойна, типичное применение, вот как уже говорил Виктор, это арабская весна. Сколько было попутных потерь среди мирного населения? Убитыми, ранеными. А сколько имиджевых потерь было в, после Викиликса? Каким образом Викиликс э, добывал вот эту всю информацию, которую потом э, просто так обнародовал? Ой, я думаю, что это проходило любыми образами. В первую очередь это покупка. Mm -hmm. Покупка тех, кто... Социальным инженерием, Угроза. Просто мер, хактивизм. Mm -hmm. Вы Хактивизм. Кто-то добровольно я... передал. Кто-то, как Брэдли Мэнинг, да отдавал добровольно. Кто-то mm -hmm. отдает добровольно. На самом деле, э, история стара, как мир. Это те же, дан... те же фактически данные, как добывались всегда спецслужбами. Mm -hmm. 90% данных добывается из открытых источников. А сегодня это становится просто быстрее и проще. Mm -hmm. Вот и все. Хорошо, вот правила... Э... Выживание в кибервойнах воинах существует? Прописанных правил нет. А какие есть? Даже, наверное, я не назову лучших практик. Я думаю, что их и не будет. Я думаю, что в реальной войне больше правил. По -по Поскольку я нельзя использовать вообще. химическое, бактериологическое оружие. В кибервойнах можно использовать все. Собственно, никто не задумывается. Искусство войны есть, для интернета да, еще никто да, не написал. Есть, есть цель, любые средства хороши для ее достижения. Хорошо. А прогнозы а по поводу того, каким вот в будущем может быть это кибероружие, как оно может эволюционировать? Прогноз может быть один. Радуйтесь, что вы живете сегодня. Завтра будет хуже. Да, прекрасно. Это просто устройство становится все больше, все больше сфер жизни человека сталкивается с необходимостью использования этих устройств. Угу. Поэтому, то есть, цифровой мир расширяется, наверное, поглотит скоро реальный. Поэтому угрозы, которые есть в цифровом мире, они в обязательном порядке перейдут в реальный мир. И мы добровольно к этому идем. Сережно. Ну представьте себе, вы могли себе представить, предположим, 3-4 года назад о том, что ваша кофеварка будет заказывать для вас кофе в магазине? Нет. Сегодня это реальность. Ну, у меня еще не заказывают. Сегодня это реальность кофеварки с выходом в интернет. Мало ну и того, того патчи то. для кофеварок. То есть закрывание уязвимости это уже тоже реальность. И где гарантия того, что кофеварка правильно кофе закажет? Да. А где гарантия того, что эта кофеварка там по чему-то приказу не взорвется в определенный момент? А, нет, а нет гарантии. Уже сейчас у нас есть несколько впечатляющих примеров того, что вирусы могут наносить существенный вред функционированию инфраструктурных объектов, причем часто даже не по злому умыслу, а случайно и совершенно непрогнозируемым образом. А учитывая, что компьютеры все больше и больше проникают в нашу жизнь, возможности и масштабы возможных вирусных атак тоже будут становиться все больше и больше. Четыре наиболее известных случая, когда вирусы приводили к глобальным последствиям. Первый случай произошел в феврале 2003 года во время эпидемии вируса Сламмер. Вирус очень быстро распространился по Южной Корее, в кратчайшие сроки заразив несколько миллионов систем. Зараженные компьютеры, передававшие тело вируса, стали генерировать огромный объем сетевого трафика, буквально забивая им все каналы. Трафик вырос на 25%, заняв и все внешние магистральные каналы. В результате чего Южная Корея оказалась полностью отрезанной от глобальной сети интернет. Второй случай вирусной эпидемии – вспышка МС Блестер, которая произошла в середине 2003 года. Снова лавинообразное заражение миллионов систем в кратчайшие сроки, буквально за несколько часов, снова повышенная нагрузка на интернет-каналы и блокаут восточного побережья США 2003 года. В официальной версии возможное воздействие вируса не упоминается, а отказ оборудования объясняется чисто техническими причинами. Следующий важный случай – 2007 Год, когда в результате целенаправленной атаки от интернета оказалась отключена Эстония. Для того, чтобы полностью вывести из строя сеть в стране с населением в 1 миллион человек, понадобились усилия всего-то батнета из 50 тысяч зараженных компьютеров. В августе 2008 года, в пик сезона отпусков, в испанском аэропорту сразу после взлета упал Лайнер. Официальная причина падения сочетание нескольких технических неполадок. Самолет взлетал с невыпущенными закрылками, однако у пилотов не было соответствующего аварийного оповещения. При проведении предполетного контроля техперсонал не смог обнаружить эти неисправности, так как их компьютер был заражен, и из-за действия вируса не смог перевести машинные сигналы о неисправности на обычный язык. Технические сотрудники не поняли, что есть проблема, и допустили самолет к полету. Конечно, к катастрофе привело сочетание факторов: и технические проблемы, и человеческие факторы и заражение системы. Конечно, в падении Лайнера виноват не вирус. Но если бы не он, то такой ситуации никогда бы не случилось. Да, скажите, а вот э, эти кибервойны, они ведутся между государствами или люди между собой тоже как-то ведут эти атаки? Давайте э, определимся. На сегодня понятие кибервойны очень часто путается с войной информационной. Кибервойна на сегодня ведется государственными служащими, скажем так. Информационные войны на сегодня ведутся как против государств, так против корпораций, так и в том числе и против частных лиц. Это немножко разные вещи. Угу. Владимир, я бы позволил себе прокомментировать. В да. них так или иначе принимает участие государство. Угу. Потому что если это независимая хакерская группировка, а есть такие mm -hmm. может конечно такие может вести войну Они против мус... государства конечно. и государство в таком случае защищается mm -hmm. конечно я считаю что понятие кибервойны во-первых революционировало такого понятия как промышленный шпионаж все-таки прежде всего такие войны устраивали корпорации между друг другом где опять была цель шпионаж саботаж с точки зрения самого этимологии слова кибервойна что такое ну прежде всего имеет какой-то политический либо геополитический подоплек, либо если мы говорим о промышленном шпионаже, да, там финансово, либо репутационные риски. Угу. А, когда государство идет государственную войну, это понятно. Когда мы говорим о хактивизме, те же самые хакерские, которые ведут войну против всех, это тоже понятно. Это тоже можно назвать кибервойной, партизанской войной. Ну, вспомним классику. Что такое война вообще? Это продолжение государственной политики другими средствами. В данном случае, что такое кибервойна, если исходить дальше? Это продолжение той же политики в киберпространстве. То бишь, это в любом случае является политически мотивированным действием. Меня просто вот простого человека, сидящего дома за ноутбуком, перед ноутбуком, в интернете, могут втянуть в кибервойну. Конечно. Понимаете, с точки зрения государства, я вот добавил бы к Витиным словам, это еще вот то, что у нас отсутствует. Пропаганда здорового образа жизни, угу. именно кибернетической жизни. Проблема состоит в том, что, к сожалению, пользователь не готов. Пользователь не знает ничего. Как ни, ни печально звучит, но чаще всего пользователь умеет работать на уровне холодильника. Подошел, включил, выключил. Все. Угу. Мечта Microsoft о компьютере для каждой домохозяйки, к сожалению, сбылась. Но государству нужно уделять внимание Каким своим образом? гражданам. Как? Должна быть государственная политика в области защиты. То есть, смотрите, вот наших детей сегодня чуть ли не с первого класса учат информатики. Угу. Но я ни разу не видел в школьной программе хотя бы маленького курса или маленького урока о том, как вести себя в интернете. О том... Что можно делать, что нельзя делать, к кому обращаться, зачем обращаться? Этого не знает никто. И мало того, ну, поправьте меня, коллеги, если я не прав. Я очень редко об этом слышу вообще. Ну, давайте. У вас есть такая возможность рассказать тем родителям, которые нас сейчас смотрят, просто, вот, может быть, по пунктам, как себя вести ребенку в интернете? Вот остался один на один дома с компьютером. Вот буквально там пять пунктов. Вообще, положение один на один дома с компьютером лет до 15 это нонсенс. Ну, Но, таких актуальных. Это, это, это факт. Во-первых, существует масса программного обеспечения для настройки родительского контроля. Угу. Хотя не с этого надо начинать. Начинать нужно с того, что родители должны объяснить ребенку, что ему может угрожать. А если родители сами не в курсе? Кстати, да. Тогда, Зачастую тогда тогда. это должна объяснить образовательная система. К сожалению, есть очень много фактов но о которых очень грустно говорить, Основные. это когда, грубо говоря, есть такое понятие в сети троллинг, mm -hmm. да? это затравливание детей, те же самые, доведение до очень нехороших людей. Лич... Впоследствии, mm -hmm. включая суицид, очень непросто об этом говорить. Когда дети из-за каких-то своих разногласий в сети mm -hmm. да, заканчивают же самоубийством. Mm -hmm. Такое бывает, к сожалению, часто. И, к сожалению, начинает набирать достаточно большие обороты. Издевательства детей над детьми случаются. Да. Но Есть. в реальной жизни ребенок может защититься, дать сдачи. Угу. А в виртуальном мире ему бывает зачастую сложно это Там сделать. Массовая травля. Иногда даже и взрослому сложно это сделать. Первое, о чем нужно думать, это смотреть, где бывает ваш ребенок. Что он смотрит, что он делает в интернете, ради чего он туда ходит. Угу. Нужно обратить внимание на то, даже вплоть до того, в какие игрушки играет ваш ребенок понимаете? Какие мультфильмы смотрят. Это все... Да, я понимаю, что все то, о чем я говорю, это элементарная задачи психологии. Но это надо видеть. Далее. Если уж вы разрешаете ребенку запускать там то или иное ПО, вот здесь уж будьте добры, ограничьте время пребывания ребенка в интернете. Ограничьте вообще время когда он может сидеть за компьютером желательно чтобы в это время рядом находился взрослый угу. в обязательном порядке И меня могут посчитать как это злым родителям да но я считаю что дети особенно маленькие дети сами в интернет ходить не должны угу. ни в коем случае спасибо вам большое за ваши ответы за детальную информацию, в принципе, очень даже полезную. Я очень много для себя, например, подчеркнул, как обычный пользователь да, интернета. Владимир Безмалый, независимый эксперт в области информационной безопасности. Виктор Жара, директор компании «Инфосеев», член Совета общественной организации «Украинская группа информационной безопасности». И Артем Карпинский, учредитель и технический директор компании «Кайтек Консалтинг», гости смарт-шоу сегодня. Вот я просто хочу сказать, лучшая защита от кибератак – книжка. Это для обывателей, ну а государство само себе позаботится. Это было смарт-шоу. До встречи.